Всем приветики! Собираемся мы в сад сегодня жарить куриные шашлыки. Сейчас я их замариную быстренько. Вот я уже приготовила здесь, что с собой возьму. Хлеб, тара, там сосиски дочери, потому что шашлыки она у нас еще неизвестно будет ли есть. Так, купили мы просто филюшку. Сейчас я сделаю в майонезе со специями. Ничего придумывать даже не буду. Даже ничего не буду придумывать. Так. Посуду. Посуды-то у нас. Посуда. Сейчас мы сполоснем сначала. Так. Да ничего. Филюшку сейчас сполоснем немножко. Буквально вот так. Филюшка готова. Покупаем мы вот такую вот, Акашево. Иногда другую покупаем. Мои коты уже готовы. Так. Ну что, замариную я в миске. Так, Рисуш, вот ты вообще обнаглел уже, кот. Ты вообще обнаглел, слушай. Мяу. Мяу. Кто такой наглый у нас? Кто такой у нас наглый? Это Риса у нас такой наглый. Это Риса наглый, да? Кто бы сомневался? Рисуш, я уже вся в шерсте от тебя. Рисуня. Все, сядь, успокойся. Сядь, успокойся, Рис, пожалуйста, гном. Ой, ты гном. Ну, сделаем вот примерно вот такие, я думаю, они прожарятся. Чтоб там не делить ничего уже. Сегодня у нас похолодало. Уже не жара, я вам скажу совсем. Совсем не жара. Ну чего ты кричишь-то? Чего ты раскричался? А? Ой, да что вы говорите? Что вы говорите? Ой, да-да. Ой, да-да-да. Рисуш, ну прекрати, все, хватит баловаться. Да. Все, песню завел конкретно. Так, что у меня тут? Сделать не могу. Нет, не дам. Нет, не дам. Риса, не дам сырое мясо. Ой, трясогусочка, мамина трясогусочка. Сейчас вытирать еще стол надо. Да ты что? Да ты чего говоришь-то мне, гном? Ой, Рисуняша, успокойся. Рисуш. Ну что, мне ругаться с тобой, что ли? Ой, да конечно. Вот разговорчивый ты какой у меня. Разговорчивый, да? Разговаривать любит с мамой. Мама, конечно, не дает ему, да? Мясо сырого. Так он, конечно, весь уревелся, весь устонался, Рисунь. Ну нельзя. Нельзя. Раньше, конечно, они у нас ели мясо. Сейчас мы перешли на корм. Да, Евелин? Ты что, джинсы одеваешь? В джинсах, что ли, поедешь? Так, ну что? Тут
тут я приготовила. Так, вытереть. А где папа? А, вон мы. Беру я обычную приправу для плова, попробую добавить. Первый раз добавляю такую. Попробую, да? Хуже не будет, думаю. Потом скажу, как это. Шашлык с приправой для плова. Мне кажется, будет неплохо. Не могу открыть, что такое. Так, ну что, добавляем майонезика. Мама. И все это тщательно перемешиваю. Сейчас посмотрю, пока мы едем до сада, пока разжариваем костер, пока то все, как раз там час-полтора пройдет, я думаю, что хватит этому шашлыку из курицы замариноваться. Я ничего не придумываю. Абсолютно. Трудных путей не ищу. Все легко, все просто. Так. Все легко, все просто так. Ложку, я думаю, что возьму с собой. Так. Возьму с собой ложечку. Прям вот так вот. Заверну. Ну все, еще не развернуть туда. Не развернуть, не завернуть. Так вот сделаю. Пару раз обмотаю. Что, порвалось, а? Вот начинаешь все время куда-то торопиться, и все время какая-то получается фигня. Так. Все, шашлык готов. Складываем в сумку. Тык-пык, тык-мык. Шашлык. Посуда дополнительная, немножко съестного. Так, сосиски, соус, майонез. Так, Стас, а попить что? Просто воды, да, взять? И попить. Так, ну, в общем-то, сумка собрана, мы готовы. Вот мы и добрались до сада. Добрались до сада. Сейчас разожгем костер, а папа решил у нас все-таки сегодня покосить. Ветер, конечно, холодный. На улице вроде вот солнце жарит. Ветер прохладный. Такое ощущение, что вообще не знаешь, что одеть. Вот сейчас вот мне ни капли не жарко. Выхожу на солнце, припекает. По ушам ветер ездит. В общем, не знаю. Сколько побудем в саду, пожарим шашлыки, поедим, покосим. Немножко отдохнем. Ну, пойдем готовить. Ой, пойдем костер разжигать. У меня еще спину у меня тянет, ладно.
Юный поджигатель у меня разжигает костер. Сейчас дров принесем. Сейчас мама принесет дров. Пошла за дровами. Что, разжигаем костер мы с тобой, да? Так. Ну давай сделаем домик. Подожди. Подожди. Так, это мы все внутрь натолкаем. Сейчас мама еще принесет. Да. Пока не разваливай ничего. Папа у нас сегодня решил покосить, чтобы был совсем газон. А не такая трава, которая торчит везде. Ничего, если начнется лето, будет сухо уже. Лето не такое сильно, да, что дожди пойдут. То тогда газон быстро расти не будет. И будет вполне ровная площадка. Пойдем проверим, чем Бартышка занимается. Она убежала у меня. Ой, Велишка молодец, умница. Убежала от папы, да? Папа там шумит. Ой, Велина, наверх залазить. Сегодня я не полезу уже наверх со своей спиной. Что-то тянет меня в спину. Папе скажу, он тебя достанет с картинками, да, Эверин? С картинками достанет тебе книжку, хорошо? Видишь, тут детям это рассказывай, видишь, что тут пишут. Ой, папани на полюсе. Ну давай, сиди тут. Мама сейчас разожгет костер. Там нагорит этих уголечков. И будем жарить шашлыки и сосиски. Хорошо? Колбаса. Хорошо, на улице так-то хорошо. Вот если бы не такой ветер, прохладный, холодный, я бы сказала. Он вообще холодный. Ветер-то. Сегодня небо такое шикарное небо. Сейчас я вам покажу его. Обалденные облака. Мы ехали, они вообще такие маленькие, красивые. Ну что, костер у меня разжегся, разгорелся. Горит во всю матушку. Ну, сейчас подложим дров, чтобы было побольше углей, потому что сегодня у нас не сосиски. Сегодня надо немножко их пожарить, шашлычки.
папа уже тут у нас покосил. Красота! Красота, да, видишь? Загребай, загребай стену-то, загребай. Во. Ну, папа скоро докосит и все. И будем с тобой жарить шашлык. Нет, там мы не подождем, там еще прогорит, и эти прогорят. Пахнет феном опять так вкусно, да? Вкусно феном-то как пахнет. Да, пап? Скошенные травочки-то. Вкусно пахнет. Да, травки-то скошенные, как пахнет. Хорошо. Обалденно пахнет. О, смотри, сколько. Сколько травы. Сегодня мы приехали поделать все-таки шашлыки, а не работать. Поэтому папа покосит. И мы будем отдыхать. Что-то я, видимо, напололась. Где-то убрала траву, где-то покосила маленько, где-то пополола, что-то пересадила. И спинка у меня уже что-то не так совсем. Поэтому сегодня меня спину тянет, я сегодня ничего делать такого не буду. А то боюсь, что как-то мне раз стрельнуло, я вот согнулась и все. И так и домой уехала, не разогнуться не могла. Я так не хочу. Поэтому сегодня мы отдыхаем. Да, Эмили? Ну пойдем покачаемся. Пошли мы с тобой покачаемся тогда. Мы все бегаем, боимся, да? Звука-то такого нам не нравится, этот звук-то громкий. Пошли просто покачаемся тогда. Купальницы. Скоро зацветут. Солнышко светит. Солнышко хорошо припекает. Давай, маме. Молодец, молодец.
Иди сюда, Кулема, не раскидывай там ничего. Я думаю, что шашлык замариновался, он мариновался больше, чем, наверное, 1,5 часа, может даже больше. Нарезала я его нормальными кусочками. В принципе, все должно быть хорошо. Вот жалко только чесночку, что-то я поторопилась, не положила. Надо было тоже сунуть. Ладно. Я думаю, что нынче это еще не последний, не первый, не последний шашлык, который мы делаем. Обязательно сделаем еще с другим маринадом. Закрываем и ставим на уголечке. Так, что-то у меня с присыжаком что-то делает. Только не доставай там ничего, ладно, не раскидывай. Ну, жар хороший. Можно было и сосиски сюда же. Ладно. А запах-то обалденный уже. Тука-тука. Хорошо. Шашлычки, машлычки. Ой, ну так как папа у нас сегодня косил, то мама сегодня жарит шашлыки. Одна штучка улетела. Стас, а где это у нас это? Шампуры где-то там были. Достань-ка пару штук. На сосиски в лишке пожарить. У меня улетел одно, кусок мяса улетел. Достать его срочно нужно. Пошли на горшочек, пошли. Хочешь на горшочек? Ох, красота! На углях. Все подправим. Угольки, это же что? Это же уголь активированный. Мы его едим. Ой.
Так вот тут у меня плохо зацепилось, он ведь опять вылетит, засранец такой. Ну, или все хорошо. Сейчас мы так повертим. Все будет отлично. Ну что, вроде готовый, да? Вроде шикарно. Готовый ведь? Ева, я сейчас кому-то... Так, что-то вилочку-то вы мне не принесли, да? Угу. Вкуснятина. Вроде готовы. Ничего не готовится-то, курица, да что? Немножко горячевато, конечно. Ау! Курица убегает сама. Видимо, еще ноги выросли. Так, осталось тушечку брать. Ну все. Таз шашлыков. Пойдем есть. Ну-ка не раздеваться, Ева. Сегодня не жарко. Что такое? Кулема. Иди давай кушать. Иди кушать. Садись кушать давай. Ну там пусть на теньке-то и сидит, что. Посмотри, что, законку где-то потеряла. Колбаса. Тут вот сейчас, наверное, ходится. Там травы наставала тебе. Нет, не наставала травки-то я в морзянке. На, держи. Сосиска тебе. О, какая вкусная. Иди вон сюда ближе. Так будешь держать? На руках? Конечно, на руках. Хлеба доставайте. О, шашлычки. Что, прям сюда будешь накладывать или так макать будем? Так, макаем руками. Так, макаем. Вкусно? Вкусная вещь. И главное, сочная, да? Вкусная вещь. Вау. На-ка тебе половинку. Горячо, так держи. Я говорю, волосы все. Шапку одень. Дай-ка шапку пока одевайте. Чтоб волосы в глаза такие не лезут. Все волосы в глаза. И у меня улетела эта фигня. Сюда. Вкусные вообще. Надо, кстати, делать такие шашлыки, да? Кушай, кушай, говоришь, сядут. Надо их запрятать сюда, под шашлыки так они будут теплые. Сосиски-то. Класс, вкусные такие. Нормальные ведь? Да. Ну, мама не может выбрать. На, я тебя запрятала. Как не так?
Сидим на заваленке. Отдыхаем. Папа накосился. Мама наделала шашлыков. Да? Веселуха. Потеплело немножко. Вроде даже ветер немножко потеплел. Хотя, может быть, кажется, просто привыкли, да? Эвелиш, давай эту штучку-то найдем. Прибирали сейчас в туалете. Потеряли фигню от пульверизатора. На коленках на ползать надо искать. Можно так риснула, так в кусты. Да. Ой, хорошо. Так-то хорошо в саду. Что еще поделать, да? Там прибрались, тут немножко попололи, покосили, поели. Осталось это, лечь поспать. Что ты там и велишь? Там водички-то у тебя нету. Ладно. Будем дальше отдыхать, загорать. Да? Я мне тоже попить, да все выпила. Ну налей. А? Дай-ка мне свои руки посмотреть. Эвелин, куда ты делала эту штуку? Давай искать ее тогда ходить. Пойдем искать.
Всех собрали, нет? Кукол-то. Ты всех собственно? По-моему, вот этой. Нога может быть вот этой. Евелина разобрала. О, смотри, еще одна нашла. А те, которые не собирал, зачем здесь всего? Это ломаные уже. Вон у тебя. Он этого не нашли, да, одну ногу. Походу, одной ноги нет. Может, дома где-то, да? Он достаточно хороший. Не играет. О, видишь, сколько у тебя пупсов себе. Ты все раскидала, разбросала, так ладно, вот так собрали по частям. Собираем разобранных Евелиной пупсов. А что тут еще? А все, да, по-моему, уже. Это, по-моему, одно тело. И то нет, это. А вот голова, кстати, от этой куклы я нашла. О, смотри. Ну, по-моему, это на этом все. Вот тут головы нету. А вон, наверное, пупсина. Вот это этого голова. Нашлась голова. Безглазый. Чем только мы, Евелиш, не занимаемся, да? Всех кукол тебе нашли. Посмотри, ты их все разобрала и раскидала. Не могу сделать. Силенок у меня не хватает. Вот жалко, вот этот-то нормальный, нету ноги у него. Да, собрал. О, нормальная кукла. Вот смотри. Она еще и разговаривает. Евелиш, вон нормальную мы тебе собрали. Смотри, какую. На. Держи. Ну ладно. Сегодня мы уже нагулялись, наснимались. Всем доброго дня, доброго вечера и пока-пока.